серый лёд На растрескавшейся земле Одеялом лоскутным на ней Город в дорожной петле А над городом плывут облака Закрывая небесный свет А над городом желтый дым тысячи Прожитых под светом звезды По имени Солнце Соль, а всегда, что Судьбою больше любим это чудесно. Вы знаете, в Питере тоже этот дух витает. Когда мы ходим по, по дворам, да, что называется, там, как будто бы до сих пор тоже живет Цой. Но я не ожидала, что он здесь живет так же четко, ярко, живо. Возможно, даже более живее, потому что здесь солнце. Цой это очень солнечный человек. Мы давно любим группу кино, слушаем группу кино. Это наш смысл жизни. И у нас благодаря этому вот мы познакомились на этой почве. Вот наша дочь благодаря этому ради вас. Это не просто фестиваль, это действительно для поклонников, для тех людей, кто вырос, кому нравится. На песнях э, Виктора Цо я вырос. Некоторые песни мы пели даже, я не понимал смысла слов в детстве. И все равно пели. Я сажаю алюминиевые огурцы на президентовом поле. А что это такое? Цой – это народное достижение нашего хозяйства, потому что столько внимания, сколько уделили этой музыке в нашей стране, это, ну, это большая редкость и до сих пор уделяют. Можно получить 10-15 суток за ее исполнение Либо на гитаре, либо на телефоне Либо у себя дома на колонках Поэтому у нас Сой очень даже популярен У нас собираются люди и в протест нашему правительству поют песницу Ихняя музыка, чувствуется, что она шла от души Не ради денег, не ради славы Они именно дух того времени а жизнь только слово, есть лишь любовь и есть смерть. Эй, а кто будет петь, если все будут спать? Смерть стоит того, чтобы жить. А любовь стоит того, чтобы ждать.